Напередодні пам'ятної дати річниці з дня перемоги у жовтих водах стали традиційними особисті привітання наших славних ветеранів, міською владою, міською радою ветеранів, керівниками ветеранських та інших громадських організацій. Звичайно, пам'ятати про героїчний подвиг наших земляків необхідно щодня. Однак такі зустрічі під час травневих свят є для ветеранів Другої світової війни по особливому емоційними та приємними. Я вас Я вас поздравляю Спасибо с великим праздником, приблизительно великим праздником. И то, что вы, скажем так, прошли войну от начала и до конца. Да и ушли в войну, то конечно проходила. Да. Дай Бог вам здоровья, Спасибо. здоровья. Спасибо. и э, еще долгих-долгих лет жизни. Хорошо? Спасибо. Да. Памятный, да. Подарок. Памятный подарок. Николай Степанович, мы вас сердечно да. поздравляем от имени городского совета ветеранов, чтобы вы жили очень долго-долго. Я помню вас, благодарю вас за то, что вы меня юную такую, значит, помогали в работе, потому что в исполкоме горсовета я работала секретарем. Николай Степанович бессменный работник кадровой службы. Учили, семинары проводили, работу с кадровыми работниками из полкома горсовета проводили. Спасибо вам большое за то, что вы были, за то, что вы есть в нашей жизни. Разрешите обнять. Поцеловать. Спасибо, Николай Степанович, да, Николай Степанович, но ну, а я от ветеранской организации, исполкома, органов местного самоуправления, ваша родная, тоже поздравляет весь коллектив, вчера мы собирались, и при... вам привет передают, и самые лучшие пожелания, и поздравления с 70-летием Днем Победы. Вы заслужили, мы гордимся вами и будем помнить, помнили, и будем очень долго помнить. Мы с вами. Добра вам, здоровья, благополучия и мира, самое главное. Спасибо, и большое спасибо. Я очень доволен, конечно, Спасибо. То, что вам. вы приехали поздравлять. Витаю щиро и с перемоги. Здоровья вам. И чтобы вашему внуку, которого вы так любили, я дуже знаю, чтобы ему не пришлось воевать. Спасибо да, большое, да. спасибо. Николай Степанович, здоровья вам и крепиться. Николай Степанович, с праздником победы вас. И вот продуктовый набор здесь, да? От нашего народного депутата Аллаха Крышина. И здесь есть еще боевых 100 грамм, чтобы знали. Здоровья вам. Очень спасибо. Победы. Спасибо. Мы вас сердечно поздравляем с наступающим праздником, 70-летием Днем Победы. Вас пришел представить и поздравить мэр города Василий Вениаминович. Это тот человек, с которым вы очень долго сотрудничали, знаете, работали вместе. Разрешите вас поздравить, я считаю, с очень большим праздником, с 70-летием Великой действительно Победы. Ну что пожелать? Пожелать самое главное да, здоровья. Да, да. Самое главное. главное здоровья да. семейного благополучия. Но ну, в принципе мы знаем друг друга не один год. У вас детки, -детки умницы, внуки. Я не знаю, правнуки уже есть или нету. Есть, есть уже и правнуки. Два да. правнука. Ну, значит, уже полный боевой комплект, скажем так. Так что с праздником вам и всего-всего самого хорошего. Подарок. Mm -hmm. Ну и обняться по, по этому самому. Вы строили промышленный наш комплекс, вы делали все для того, чтобы у людей была работа, привлекали к этому, конечно, и участников Великой Отечественной войны, которые вернулись с фронта. Да. Естественно, мы желаем вам только крепкого здоровья, только Спасибо. удачи, счастья, благополучия вашим детям, внукам, правнукам, чтобы они только радовали вас своей жизнью. Спасибо, Спасибо вам большое. Спасибо. Все, до свидания, удачи. Да. О, Здравствуйте. Здравствуйте! Иван Карпович, вас пришли поздравлять с днем 70-летия Победы. Василий Вениаминович, городской голова, вы же знаете. На Вручало почетного гражданина, да, скажем да, так. Да, да. Иван Что? Карпович, э, дозвольте вас поздравить с праздником, действительно, величайшим праздником Днем Победы. Пожелать вам самое главное здоровья все остальное потихоньку приложится. Спасибо, спасибо, мы, мы будем Еще долгих, долгих лет жизни. И то, что вы участники, то, что вы сделали, ну, это, скажем так, неценимо. Разрешите, и я вас это самое, обниму. Ой, так, ну и небольшой подарок. Широ да. вас витаем с вашим святом. Бажаем вам здоровья, долгих років спасибо. життя. Я, я, Ваш я подвиг люблю. никогда не забываем, поверьте. Всего вам самого наилучшего. Біржіться це вам маленький подарок від начальника. Відео. з кожною річницею дня перемоги все менше ветеранів мають можливість відзначати це свято. На жаль, вже досить мало їх залишилось серед нас. У жовтих водах на зараз проживає 98 активних учасників бойових дій Другої світової війни. Тоді як на момент створення міських ветеранських організацій, у 1987 році їх налічувалось 5,5 тисяч. Тому сьогодні шанувати живих героїв та пам'ятати про подвиг загиблих – священний обов'язок усіх прийдешніх поколінь.